Один человек рассказал мне о Боге. Оказывается, Библия это Слово Божье Не обязательно нужно ее прочитать. Так, ну-ка, ну-ка, глава шестнадцать, семнадцать. Один честочка, я волин ничего не понимаю. Ха-ха-ха. Так, начнем сначала. Наваш шестнадцать, семнадцать. Один, щеточка, я, он винот. Может, это не по-русски? Уж очень сложно. Читать Слово Божье ужасные муки. Кажись, не постигнуть мне этой науки. Так с теми бывает, кто слушает Слово, но разум сердцем понять не готовы. Я к ним прихожу, чтобы зерно унести, от вечной жизни их увести. Другие же зерна на камень легли, И вскоре без влаги и корни зашли, Но в пламенной полдень дневное светило, Былинку полнящим лучом осушило. Бог любит меня, как я счастлив! Я буду слушать Моего отцу! Как же прекрасно все, что он создал! Как прекрасно все то, что твое! Мне прямо сейчас хочется помолиться и послать Бога! Господь! за этот прекрасный мир. Господь, благодарю Тебя за Твою любовь ко мне. Что это? ты тут делаешь? Я тут это... Ты что, молишься? Я! Молюсь! Тебе, наверное, показалось. Я молюсь! Какие глупости! Как только голову помолчу! Я слышал, ты говорил, ты призывал Бога, говорил, Господи, Господи! Ну, это я тут так, в общем, ты что, верующий? Ну, в общем, да. Ну, то есть нет. Ты же сама знаешь, что Бога нету! Ну, что ты такое говоришь? Ну, ладно, я пошел. Мне надо идти отсюда. Ну, и верующий. их погоди, сразу в Бога отвернется. Среди терния пало третье зерно. И в терне диком заглохло оно. Напрасно шел дождь, и с прохладной зарею поля освежались небесной росою. Одни за другими проходят года, А зерен их нет и не будет плода. Ура! Сегодня снова иду на танцевальный коржок. Так, где мои балетки, трико? А, сегодня же понедельник, а по понедельникам я обычно читаю Библию. Ну что же тут поделать? Не пропускать же танцы. Нет, так жить нельзя. Нельзя, чтобы суета жизни поглотила меня. Сейчас же займусь Библией. Так, а что ты просто раз? Так было зерном, упавшим в кусты, Оно стало жертвой земной суеты. Но в добрую землю упавшее семя, Как жатва настанет урочное время, А то умноженный плод Высоко и быстро и сильно растет. Я хочу высоко и быстро расти, Чтоб много Иисусу плодов принести. Я вере своей покажу добродетель, О вечной жизни я вам расскажу. Друзья, идите сюда. У меня с что-то важное. Я хочу рассказать о вам о боге, в которого я верю. Хорошее семя растет, приносит Христу умноженный плод. В каком человеке есть духа плоды? Иисуса Христа полны красоты. Давайте сейчас повторим их вновь. Первый из них это. Любовь. Любовь.